Неправильно виходили з оборони в атаку і багато моментів, які були біля наших воріт, в першу чергу за того, що зоря добре пресангувала нас на нашій половині поля. Але несли корективи в другому темі, хлопці витерпіли і забили гол, який приніс нічний результат. Після гри з Карпатами по нас до нас вже по-іншому ставляться. Не знаю, це експерти вирішують. Но против такой команды сыграть в на выезде, хотя они тоже, можно сказать, на выезде, Але все это для нас хорошее достижение. Полностью недоволен вторым таймом. Я считаю, проиграли во всех компонентах, и в борьбе, и особенно центр поля. Те замены, которые я провел, надеялся на усиление, они не усилили. Если Руслан Малиновский еще где-то претензий нет, то мне не понравилось, как вышли ни партия ни Татавицкий. С таким усилением получается, что у нас есть... Я раньше говорил 15-16 человек, а сейчас это уже меньше. Поэтому если так мы будем выходить на замену и игру, то будут большие проблемы. Но после того, как Левченко отстоял две игры на ноль, у меня рука не поднялась и поменять. Потому что вратари это сами прекрасно понимают. Ничего страшного. И тот мяч, даже который он пропустил, я считаю, его вины там нет. Там прежде всего виноваты два центральных защитника. После такого простого заброса про, проиграть, смотреть на мяч, а человек выбегает и забивает. Ну...